Мои друзья хоть не в Болонии, зато не тащут из семьи. А гадость пьют из экономии. Хоть поутру-то на свои. Так Владимир Семенович пел. Ну, походу, для кайта Windmaster Click это не относится, поскольку гадостью его не назовешь. А вот для экономии определение подходит. Сейчас разложим, посмотрим, что за кайтец такой они изготовили. Вот такой чудный, не очень притязательный дизайн, но вполне себе интересный. А как сшито это? Все аккуратненько заделано. Стропочки заплетены, нигде ничего не махрится. Классно. Прошито ровненькими строчками, нигде ничего не тянет. Стропки аккуратненькие. Миксер двухблочковый на каждую сторону. Ну, планку я тут от Кабрины взял, древний как дерьмо мамонта. Но вполне рабочий, кое-что переделал, потом покажу. Вот такой кайтец. Клик 4 квадратных метра. Ветра практически нет. Видно, потому что вот эти вот ушки, где крепятся стропы, еле-еле шевелятся. Не знаю, подниму, нет, получится ли на коньках катнуть. Приступаем к разматыванию планки. Итак, планочка. Значит, палка от Кабрины. Триммер оставил кабриновский. Но здесь вот в этом месте стоял отстрел такой тяжеленный из нержавейки. Наверное, с полкилограмма точно выкинул. Чикен-лупа не было. Вертлюк оставил. Ну, сделаю такой вот чикен-луп. Вот. Очень хорошая конструкция. Сейчас на всех кайтах это ставлю. Так. Если дернуть, там это выскочит. Фиксация пальцем, который привязан не как чикен-лупу, а к трапеции. С обратной стороны втыкаешь. Очень надежно. Ну что, попробуем поднять. Ветра практически нет. Щекой едва ощущается его дуновение. Не знаю, как получится, нет? О, полетел. Ну, ветра нет. И реально нет ветра. Кайт летит. Ну-ка, посмотрим. Что он покажет? Это вот тянет. Слушайте, господа, товарищи бари, кайт тянет. Ну, ветра нет практически. Вот что-то разогнался, видимо, добавила вымпельного. А кайт везет. Ну-ка, развернемся. Опа. Татьяна Ивановна, смотри, что творится. Ну, ветра нету, ну, метр-полтора, может быть, от силы. Ну, какая-то луп. Оба. Хоп. Повез. 4 квадрата. 4 квадрата на коньках. Ветер, который не превышает, ну, полтора, может быть. Ну, где-то на порыве. Ну, может быть, там вверху 2 метра. А внизу, ну, не ощущается. Еле-еле дует в щеку. Потом замерю еще этим, как его, анемометром, если там есть батарейки, еще какой-то заряд. Вот такая фигня. Вот это что творится. Что творит этот кайт? Опа, потерял ветер, ну ничего, поймал. Нормально, опять пошел. Вот планочку отпускаешь, он флотерит. А так вот, ну тут, не знаю, вот ход планки-то рабочий. Ну 20 сантиметров, даже может 10. Такие дела. Так, продолжаем движение. Кайт-луп. Пошел разгон. Надо будет стопор здесь нормально сделать на планочке, чтобы это ощутить его крайнее положение. Вот нормально. И смотри, как кайт-лупчики крутит. Хоп. Планочку поджимаешь, он не флотерит. О! А она! И пошел. Отлично! Татьяна Ивановна, одобряешь? Нет? Да. Так, ну что, развернемся. Давай, даунлуп. Хоп. Великолепно. Чудный сегодня денечек. Я даже не ожидал, что сегодня покатаюсь. А вот на тебе, пожалуйста. Катаю в Куликовском заливе, рядом с Приморским. Лед в этом году единственное, что это белый. Вот, а то обычно здесь прозрачный, катаешься, где внизу подо льдом рыбки плавают, как в аквариуме. Вот. Ну что, недорогой кайт получился. Почему? Потому что он однослойный. А кайтеров у нас в России много.
Чтобы на всех материалов хватило. Надо шить однослойные кайты, товарищи. Дешево и сердито. Ну вот, говорю, 4 квадрата кайта. И катаемся так вот. Ненавязчиво, конечно, больших скоростей не разовьешь с таким ветром. Да может и не надо. Для удовольствия, так сказать, по-пенсионерски, чего бы нет. Оба-на! Отлично! Представляешь, везет, ветра практически нету, да? Ощущаешь, что ветра нет? Да, ветра нету. Буквально 1 метр в секунду, 2 от силы. Я и двух не чувствую. Ну, так себе ненавязчиво, спокойно, в удовольствие покатать по волжским просторам. Что нет? Кайт лупчиком. Давай-ка. Хоп! Ускоримся. Еще разок. Что хочу сказать насчет планки. Вот здесь она у меня сколько? 45 сантиметров. Оп. Ну, не обязательно такой длины. Достаточно 40 сантиметров. И не надо здесь ни триммер, ничего. Тут веревочку сделать тут сантиметров 20-30 для хода планки. Недостаточно. И стропы не обязательно длинные. Он тогда может даже более остро будет идти на ветер, потому что будет лучше залетать в край окна. Вот. Вот чтобы я подумал, ну, поэкспериментирую. Тут, говорю, вот вообще рогульку какую-то тут привязать и достаточно. Не надо тут ничего громоздить. Никаких конструкций. О, вот он запутался. Вроде бы как. И расправился. Вот. Снова поехали. Очень простой в управлении. Очень комфортный. Я не знаю, вот с другими размерами я, конечно, еще не катался. И не знаю, надо будет мне или не надо. Дальше посмотрим, как говорится, война план подскажет. А так вполне вот, конечно, штормовой кайтик для катания на коньках. Чудо! Да он не весит нифига, там что-то в карман затолкать можно, если плотно смотать. С собой возить на всякие пожарные, мало ли там что-то. Катаешься, к примеру, на баллонке, что-нибудь там отвалилось, лопнуло. Достал этот, хотя бы доехать до места старта. И то хорошо, как вот, как запаска с парашютом. Шикардос, блин. Нравится. Очень нравится. Так, ну а сажать, что его тут сажать? Вот просто планку на себя хлоп, и он садится на заднюю кромку. Вот просто садится и все. Ну, можно за перемычку там прихватить. Вот он, лег в тряпочку. Ну, это слабый ветер, сильный. Я так думаю, на переднюю кромку его хлоп. И он свернулся в портянку. В общем, безопасный вообще вот кайт для начинающих, так просто катающихся для души, без всяких этих латинских привесей. Ну или погонять в горах, мне кажется, тоже хорошо. Приехал с собой, взял, заехал на гору, там его посадил, сажается, как видно, очень просто. Прям буквально за пазуху затолкал и катись вниз. Блин, ну вообще очень хорошая идея, мне нравится. Не знаю кому как, мне нравится. Для тех целей, что я его приобрел, он удовлетворяет 100%. Теперь вот насчет дрейфа. Вот сейчас иду в бэдевинт, вот так вот сейчас. Разогнаться чуть надо. Вот сейчас иду в бэдевинт, насчет дрейфа. Вот уваливаюсь на галфинт, кайт вот он висит и висит, вот и пошел в бакштаг. Вот он дрейфует так. Вот он, бакштаг иду. Кайт висит. Ну это при том, что я на коньках, скорость приличная. И ветер слабый. Но он дрейфует даже в этот ветер. Вот вообще почти-то чуть ли не фордаком пошел. А он висит. Вот чуть-чуть потрепыхивается там, но он висит. Скорость приличная. А кайт висит. Вот я шел туда вот так вот. По 90 градусов бэдевинт. Сейчас увалился. Висит. О. Что и требовалось заказать. Так, вот показания анимометра. Так, разворачиваемся на ветер. 2,4, 2,5, 2,3. Но сейчас уже вот я чувствую, что он усилился. Прям это давление в ушах зашумело. Вот. Усилился ветерок, да. Есть такое.
Так, сейчас пойду попробую на этом ветре прокатиться. Что покажет испытание. Да, чувствуется, ветерка добавила. Стал веселее кататься. Ну, не намного, видимо, вначале было там метра полтора. Дул. Так, в среднем. Ну, вот сразу вот 2-2,5 метра ветерок поднялся. И сразу скорость увеличилась, и веселее. Чувствуется, заметно. Так. Быдляк мусору навалил. Не любят русские люди у нас природу. Не любят. Обязательно надо приехать и нагадить. Оп. Дикоросы. Ну смотри, сколько шиповника. И хороший, прям вызревший. Красный, сладкий. Ну что, наберем? Витамин С, чтобы не было морщин на лице. Долгими зимними вечерами чай с сушками и с отваром шиповника. Это же великолепно. От всех болезней, Татьяна Ивановна.